Саша, хочу наглядно показать. Ну, я тут тягу сменил, вот он новый. Вот смотри, тут вот на самой тяге, не знаю, так виден будет, нет. Видишь, что как гулять? Ну, наверное, видно. Короче, там, да, внутри уже. Там сухари, втулки, не втулки, сам шток. Ну, короче, рейку надо смотреть. Да либо менять, либо реставрацию там. Здесь, ну вот он. В принципе, он небольшой такой тут. Вот эти хомуты еще придется, блин. Найти, поменять.